защитные свойства и безопасность с каждым годом химическая и физическая нагрузка на почву возрастает плодородный потенциал замене воды исключается при этом во всем мире растет экологически чистый хозяйство время вот наша задача была довести просто его до того чтобы от советских стандартов он немножко более-менее отошел и был более масштабным. Вот. И некоторые ученые, которые работают у нас раньше, так по секрету скажу, они работали на бактериологическим оружием для Советского Союза. Но тогда разрабатывали разного рода бактерии, которые и применялись для сельского хозяйства. Кто уже давно занимается сельским хозяйством, многие станции по защите растений имели липидоцид, как я говорил, бактериц, бактерицид и многие другие препараты. Но более-менее универсальный, который можно было сделать, это галксид. Вот. Так немножко вкратце о нашей компании. Наша компания на рынке уже 10 лет. Вот. Мы больше сейчас, как я сказал, были остр... э, как бы заострено наше внимание было на приготовлении именно биосредств по защите растений. А уже 5 лет назад мы начали выпускать органические удобрения. Потому что часто бывает да, проблема с карбамитом, с селитрой, тем более с этими ценами, которые сейчас с этим долларом. Я думаю, не всем легко. Вот, наверное, да, согласитесь с этим. Вкратце скажу, что именно подразумевается под удобрениями и средствами защиты, как бы более опытнее даже меня, потому что вы на полях, как говорится, профессионалы, я нет, я только более-менее по производству. Вот. Смотрите, э -э обработка семян перед посадкой. Значит, мы предлагаем такой комплекс, как «Добрый хозяин» для обработки семян, так он называется, и к нему к семян. Что они в себя включают? В добром хозяине есть большой спектр микроэлементов, включая... Э, чтобы я немножко буду... Ой. Основа его это морские высокопротеиновые водоросли. Что такое высокопротеин? Ну, я думаю, те, кто занимался когда-то спортом, знаем, да, что протеин качки употребляют для мышц, для роста. Это и алгиновые кислоты, органические вытяжки. Затем сюда входят и гормоны, витамины, аминокислоты, очень много компонентов, помогающих растению давать вот этот вот толчок. Уже листы, да, там 3-4, когда листочка появляется, уже идет другой этап. Вот. Значит, э, гаупсин помогает на... Э, вот. Ну, а момент, если, например, есть шляпка там головни, он это может остановить и не дать развиться дальше. То есть, схожесть зерна получается примерно 97%, что немаловажно. Последствия развивается Фотосинтез происходит, в солнечный свет, да, и растение развивается. При этом он имеет большой комплекс натуральные гормоны, витамины В1, В6, В12. И в его составе также входят споры, либо триходерма. Это гриб, который, проникая в сокодвижение, препарат работает через впитываясь через листовую пластину. И фаза колышения, выход в трубку зерновой культур. Там уже растение больше нуждается в фосфоре и калии, чем в азоте. Получается, что второй номер, он как раз обеспечивает именно фосфорные Два вида бактерий. А, еще во втором номере, что немаловажно, находится хитин. Вот если когда-нибудь в интернете наберете, есть очень много медицинских препаратов, которые сегодня применяются на основе хитина. То есть они помогают, или как бы вирусные, есть такие таблетки, амиксин туда не входит, но есть некоторые препараты, которые содержат хитин. И вот они помогают организму усилить иммунитет для того, чтобы бороться вот с этими болезнями. Трихофит – это препарат на основе, опять же, гриба триходерма, вот это сильная ее концентрации, который убирает все грибковые заболевания, любые включая плесень на стенах. То есть это его питательная среда. Это как бы антигрипп. У нас были люди, которые занимались гриппопастью. Потому что если, бы, например, в этой комнате выращивались грибы и случайно плюснуть триходоминов или трихотитов, то грибы через месяц здесь расти уже не будут. А то есть они подушат все грибы, и практически, чтобы их вывести, нужно чуть ли не поменять все стены и так далее. То есть настолько мощное, природное такое существует. И они были еще в советское время, не них а именно трихофит это то, что принадлежит только нашей компании, только наша разработка. Вот. И каждый, используя как бы, эти препараты, там есть разница в питательной среде, которая помогает быть немножко лучше, немножко хуже. Вот. Теперь... 200 Но если вы используете комплексную технологию, не просто один раз километр то Начиная с той там тоже есть галопсин, который уже накапливает азот. Там есть остатки более доступной формы. Плюс побочное действие этих же бактерий, уксусная, уксусная кислота, которая недоступную форму, фосфор, калия приводит доступно, соответственно, вы повышаете эффективность фосфора. дефицита практически нет. Азот вы то есть если вы используете комплекс поэтапно, то есть питательные вещества накапливаются. И чем дальше, то есть вы в большей степени азот можете отказываться, если есть какие-то финансовые проблемы, полностью компенсировать данные препараты, если поэтапно используете. Если начинаете вы уже делаете чистить землю от болезней, от вредителей на до допустимом уровне с весны, вот просто поддерживаете данный этап, соответственно, необходимость крайней необходимости в серьезных сильных химических веществах уже отпадает. Это же сам по себе отпадает. по ну, моему опыту по сои, я работал ранее по сои программе на мы рекомендовали стоить до 4 лет на одном поле. Почали заработать на стерни и одну репаку. Зимової паку, деструкцію з пини от і зіскував. Ну, після обіду, так щоб не сонце, це що я дотримував. То коли сіє в зиму пшеницю, от по по цьому, то тоді е, сівалка, коли розробляє ґрунт, е, то так як не гній, а перегній в в верті. От ви руку і воно ну, розтлівається, розлаве. Це реально те, що, що в мене було, і воно то, що цей. Таке, що я замітив різницю. Там озими ріпаки до сіло. Без хімічного. Без хімічного? Ні, хімічного я не оцей. Я віряв в те, що були залишку втруювачі, все, промив і абсолютно тільки цим не робив. То де не було а так, а так є. То це те, що я побачив. Наяву. А далі, коли буде вже обробіток навесні, пока ослаблені, ні були сходи, б... піджевлювали кисні не були. А, так, да. ну то це тоді, так вийшло, що слабені якісь щось рипали. Обробили. Ну, буквально тиждень. І тут вже погода підходить, і через 10 днів фактично. після того я вже його... тормозил. Сначала была проблема, да, да, да. э, э, ну, была, но было. В жизни по всем, плюс посуд. Сегодня мы провели семинар, посвященный биологическим средствам защиты растений и комплексных органических удобрений для фермеров этого региона. Мы благодарны всем, кто пришел на этот семинар. Было услышано много полезной информации о том, как выращивает органическую продукцию, экологически чистую. Сегодня многие получили информацию о новых препаратах. И уже с этого года в Хмельницкой области наша компания «Агрозащита» имеет возможность открыть свое представительство, где можно получить квалифицированную консультацию по поводу выращивания экологически чистой продукции, по поводу применения биологической защиты растений, удобрений, которые производит наша компания. Мы хотим чтобы не только фермерские компании, а также и дачное обычное население могло использовать наши препараты. Поэтому в интернете на нашем сайте agrozaschita.com.ua можно найти информацию о наших представителях и спрашивать нашу продукцию в магазинах и специализированных каких-то торговых центрах, кто занимается продажей разного рода подобной продукции.